Чисто украинских земель до вот тридцать -го года там никогда не было. Да. А кто основал город Львов? Поляки. Да же даже по-другому. Поляки. Да? Откуда название Львов? Даже я могу... быть, я ошибаюсь, может быть, еще раньше было литовское вот это. Не, не Литовская. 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 Опять ошибаюсь. Может, еще там Подождите. южная часть Украины была под Румынией. Это был такой король Данила Романович, который на честь своего сына основал город Львов, потому что у него сын звать Лев Данилович. Данила Романович короновался с Рукпапа Римского в 1253 году короля Руси даже у его внука была печатка Юрия Львовича короля Руси. Руси короля Руси не было никогда таких званий. ну загуглите загуглите Руси. на Руси всегда цари были ну. загуглите вы нет цари уже... не было он был король не царь царь это ваше это московское в 16 веке Но только вот сейчас возникает я вам скажу, будем гуглить смотреть ну на Руси нет, гуглите. не гуглите нет, так не утверждайте если вы не знаете это вранье. вы воруете прямо глаза а, после чего